Основана на реальных событиях. Одна женщина жила одна в старой хате на краю деревни. Каждую ночь ровно в 3:15 она просыпалась от тихого стука в окно. Сначала думала ветка, потом птица, но стук становился все громче, будто кто-то требовал впустить. Однажды она решила не включать свет, а просто выглянуть из-за занавески. Снаружи, в густом тумане, стояла человеческая фигура, бледная, без лица. Она смотрела прямо на нее, пока не исчезла, словно растворилась в воздухе. С тех пор женщина больше не спала в той комнате. Но каждую ночь на стекле остается влажный след ладони, ровно там, где стоял тот, кто стучал.